Вот, и сейчас я покажу, значит, сам дефект всей ситуации, которая сейчас решается. Это происходит как и на прогретый мотор с вариатором, так и на долгие покатушки. Уезжаешь, когда катаешься, все одно и то же. То есть это не влияет. Прогрелся он, не прогрелся, горячий. То есть вот, значит, мы включили сейчас заднюю. Ну, вроде более-менее, да? Включаю я переднюю. То есть вот такой вот удар. Не знаю, слышно это или нет. На задней такого нету. А вот передний прям с щелчком. Прям слышно этот удар. Вот мы сейчас это и будем решать.